Ребят, всем привет! Начинаем новую серию нашей офигенной жизни. А начнем, ребят, с того, что я хотел вам показать немножечко акролов, потому что... А почему именно так спешно я все это дело, уже темно? Пошел я закрывать кроликов, ну как бы свет выключать, ну вечерняя управа это назовем. Вон там, видите, темно уже. Я, ребят, конечно, показывал, как работаю, ну вот акролы, там туда-сюда, все это принимаю, делаю. Тут дело немножко не в этом. Хочу показать и крольчат, и особенно вот этой крольчихи у нас. Вот, ну, кому интересно, вот из 2G. Случалось, кстати, над беляшиком у меня, сыном беляшика. То есть поместные будут. Но дело это не в этом. Смысл в чем? Вот эти вот, ребят, крольчихи, они уже были отобраны с хорошим весом. И отбирались уже, как они. То есть и выкормились, и они повзрослели они полностью на Богдане. Я просто к чему? Мне было просто интересно, какие будут качества у них кролика. И вот начал разбирать, только открыл, смотрю и вспомнил, короче, о том, что надо вам-то показать, и быстрее побежал за камерой. Ну и так, скажем, начнем это все дело. Ну, вроде 11 штук. Да, многовато. Больше 8 я ей не оставлю. Но вот когда крольчихи в работу идут, когда им вот было 3 месяца и 20 дней, вес был 4 килограмма, 4200, по-моему, они были. Но даже 4 килограмма. Вот обычно я уже не первый раз это замечаю, и особенно мне на них нужно было понять. Вот такие красотки, красоту они кролят. Мне очень стало это интересно, и я решил этим делом поделиться, как это важно. Когда крольчиха с недовесом, то в первые разы она кролится хуже. Это я уже могу, ребят, сказать вам точно, так как уже проверено не один раз. Куковать, ребят, пока некому. Сейчас записи сделаю позже, чтобы не отвлекать вас. И у нас еще 2 будут кролиться. Посмотрю, если это у нас опытная. Если что, вдруг что-то как-то мы им перекукуем. И у меня еще вот такая красотка. Тоже первая кролка, кстати, тоже из-под сестра той. Только здесь у нас, не написал, кто был, надо будет сейчас посмотреть в журнале. Посмотрим, как она кролится. Вот, это я уже просто сделаю обзорчиком вам. Ребят, хотел по вытяжке кое-какие моменты рассказать. У меня первоначально, кто знает, вытяжка с улицы идет. Ну, сейчас покажу. Так как новенькие есть, поэтому... Ребят, быстренько. Здесь заходит батарея, переделает лабиринт. В общем, там крутится, вертится и заходит вот получается туды, чпок, снизу испарителя. То есть возвращаемся сюда, и получается воздух заходил. Но я решил переделать и все-таки правильно сделал вот так, закрыл. У меня просто, ну, сделано так, что пришлось вот таким образом. Вот этот испаритель закрыть так, и чтобы вот я сверху руку делаю, и оно так тихонечко тянет. Но есть, ребят, минус. Я как-нибудь в будущем тоже расскажу общее мнение о крольчатнике об этом. И при постройке нового это все учтется, почему так и прочее. Просто есть вот этот огромный минус, с которым я столкнулся, я его осознал и понял. Из-за того, что близкое расстояние кроликов к испарителю, вот здесь надо будет полностью закрывать. Сейчас вот лето, тепло начнется, полностью закрывать. И возможно, что даже наверх что-то ложить, там, допустим, наполовину клетки. Потому что тянет отсюда воздухом, и это все падает на них. Если уменьшаешь вентиляцию, ребят, тогда с подската идет запах, поднимается сильно влажность. Вот сейчас у нас 58, 10 градусов. Но тут вентилятор сильно работал. Я вытягивал воздух. Вот так он где-то 13 держится. Уже на улице не сильно холодно. Поэтому, если испаритель сделать дальше, будет намного лучше. Но зимой у меня так не получилось бы, но приточку, если сделать, допустим, разбить там через канализационные трубы сверху, например, чтобы, короче, воздух заходил, допустим, то есть, чтобы он не в одном мог месте зайти, допустим, а в нескольких, но по чуть-чуть. И главное, чтобы он не попадал на кроликов, это важно, иначе начинаются какие-то почихи, то есть, это не ринит, это вот это воспаление небольшое, которое начинается, почихи там, плохо растут они, в итоге нам приходится их на мясо выбивать. Соответственно, вот имейте в виду, это важно, я вот еще, что вот сверху сделал испаритель, мне понравилось. Воздух идет, падает сюда вот. И, грубо говоря, вот так вот он сверху проходит,
спускает вниз и с помощью вентилятора выбрасывает. Вот получается, грубо говоря, вентилятор работает и все высасывает. Но, ребят, здесь тоже есть мой косяк. Я говорил, сейчас тоже подтвержу, скажу почему. Вентилятор надо делать ниже, но так как чуть постройка не так у меня сделать, как надо было. Надо, чтобы вентилятор был не вот здесь, вот смотрите, вот так вот на уровне клеток, а под клетками. И тогда, когда воздух будет вытягиваться, он уже будет вытягиваться, не касаясь кроликов. Поэтому приходится сильно вентиляцию мы не можем сделать. Ну, вот я про себя скажу, из-за этого. Это вот мои косяки. То есть ее нужно сделать под клетки, испаритель, либо приточку подальше. Желательно так, чтобы она была мелко дисперсно приходила. Тогда уже, грубо говоря, на кроликов не будет попадать вот это воздействие холодного воздуха. А также очень важно, сверху он будет падать, спускаться вниз, этот аммиак, запах. Я вот заметил, когда сделала сверху, намного стало лучше. Кроликов меньше запаха стало в крольчатнике. То есть стало намного удобнее. Соответственно, вот это вот как просто, ну, совет. Такой маленький момент. Также, ребят, радио мне, получается, супруги бабушка по ботане подогнала. Вот сейчас радио слушаю. Сейчас не включаю, потому что YouTube, монетизация, там же монетизация, всякие эти придут вопросы, ответы, почему там авторские какие-нибудь права. Будем так отдельно, да, с музыкой работаю. Ну а так, что, по кроликам без изменения, ребят, все нормалек. Все у нас хорошо. Кушаем. Скоро мяско будем забивать, но это, наверное, в следующем видосе. Не наверное, а скорее всего попадет уже в следующий видосик. А у нас, ребят, новый денек. И хочу вам показать небольшое свое рабочее место. Вот тут всякие фреши пью, безалкогольные. И вот монтирую вот кусочек ролика, который вы этот кусок уже посмотрели. Тут вот в большом телеке это все просматриваю, чтобы было интереснее. Вот, ну еще немножко играю. Джойстики у нас. Кстати, громко говорить, ребят, не буду. Тут у нас малявчик спит. У него сон час. Время у нас без 22. Что на улице? На улице сегодня, кстати, потеплее, но... О, кстати, тучки. Тучки ушли, а то вообще было прям некомфортно. Так, Лена у нас готовит немножко, да? Да. Готовит курицу, ребят. Курица магазинная. Курица магазинная, да. Не было у нас. Что-то мы тут обычно мы берем домашнюю, а тут как-то что-то, в общем, по-быстрому. Ладно, купим в магазине. Ну, выберем, короче, говорю, поинтереснее, покрупнее, это зафигарим. У нас такое небольшое, ну, диета, не диета. В общем, короче, себя приводим в порядок. Как-нибудь я расскажу в будущем эту историю, кто не знает. Вот, курица является таким блюдом, который помогает бороться с лишним весом. Да? Да. Сказала Леночка с печальным голосом. Ребят, тут у нас бабуля живет. Я хотел показать. Бабуля у нас заведует садовыми делами, там, помидорчиками, особенно их любит. Ну и остальными такими. Мы не сильно много чего садим. Вот, там 2 теплички у нас туда-сюда. Кто подписался уже там зимой или осенью, то есть не видел, весной все покажу, будет все классно и интересно. Посадили, вот гляньте, вот такие вот, еще пока, конечно, они вообще похожи на какую-то траву, потому что только вот вчера их пересаживали. Хотел показать процесс, но, ребят, забыл, и, короче говоря, придется уже готовый показать. Вот такие вот прикольные формочки, нравятся мне тоже, удобно. Вот, кстати, снега нынче видали, да, сколько? То вот с крыши валилось. Вот это все таять будет, да. Ну, а теперь покажу, может, кому-то интересно, вот такие вот нынче помидорки посадили. Любим мы это дело употреблять свежее потом салатиком. Так, а сейчас глянем, что там у нас делают. Видите, вот уроки учат. Теплый. Вот так вот. Уроки это важно, это старший, а средненький у меня это еще в школе. Должен попозже прийти. Кстати, ребят, вот кто хочет заниматься кроликами, да и не только кроликами, вообще в принципе вот иметь важно большие морозилки. Вот у нас такая вот морозилка есть, на полтонны она. Очень удобно. Здесь вот у нас кролики есть, которые, допустим, до этого забивали. Уточки с того года, мясо у нас. Ну и так вот по свининке тут немножко осталось. Вот такая морозилка есть у нас. Это у нас здесь овощная больше. Это бабулина была морозилка, но она ее есть. Здесь мы вот храним овощи и разные штучки. Тоже, ребят, совет, если вы мясом занимаетесь, ни в коем случае не храните мясо с морковью, потому что иначе мясо будет выдавать запах. Вот у нас отдельно
на продажу. Вот здесь мясо, допустим, всегда только мясо. Здесь не ложится ничего, кроме мяса. Вот у нас еще есть вторая, ребят, морозилочка. Это такая наша продуктовка. То есть здесь уже мы храним, как и в том, который не ларью был, а полочками. Там овощи, а здесь такое комбо. То, что вот сейчас надо покушать. Там пельмени всякие. Там у нас остались. Сало тут соленое есть, приобрели мы. И там эти фаршированные перчики. Любим тоже ягодки замораживать. Тоже классная штука. Там, по-моему, ментоза или вишня оставалась. Там малинка. Не, малинки уже не осталось. Не было ничего. В общем-то, было, наверное, интересно, да, как мы живем. Кстати, вот этот дом, ребят, кто не видел, мы строили, вот этот пристрой строили летом с супругой вдвоем. Ну, прям вообще мы все лето, весь сезон потратили на это, основную нашу такую стройку. Кстати, впечатление этого каркасника, обделанного пенопластом, то есть потолок, пол и стены, мы расскажем в будущем, наверное, Далян, в будущем, да, расскажем, наверное, результат нашего зимовья. Ну да. Что получилось, вот, чтобы ваше было понимание, кто хочет делать с пенопласта, самый один из дешевых материалов. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Всем привет. Ребят, вот мы вам показали немножечко пару-тройку фрагментов, как мы прогуливаемся с малышком. Дети у нас старшие дома, сказали, идите сами гуляйте, мы без вас отдохнем. Ну, взрослее. Слишком далеко. Да, слишком далеко. Ну, правда, тут далековато, у нас по 2-3 километра мы В одну сторону. гуляем. Это в одну сторону только, да, бывает, что еще обратно. Ну, в общем, они не выдержат такого боевого натиска. Ребят, проводите время вместе с семьей.
Будьте, как говорится, едины, и все в вашей жизни будет классно. Имейте цели, планы. В общем-то, мы вот такой вот сделали вам очередную серию. Оценивайте, кому нравится, кому не нравится. А я и мы будем делать выводы. В общем, всем вам, как говорится, удачи. Пока. Так, ну я со всеми уже здоровался. Ты-то не здоровался. У меня это видео, это концовка уже. А ты-то просто будешь вставышем. Вставышем. Спасибо большое. Я это в конце сделаю черной рубрикой, знаешь? Черно-белым экраном. Да-да-да. wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate